Всем привет! Купировать приступ кашля можно и без лекарств. Существует несколько эффективных способов, о которых мы и поговорим сегодня. Ставьте лайк под видео, так вы помогаете развитию канала. Приятного просмотра! Быстро избавиться от приступа можно при помощи теплых напитков. Обильное питье смягчает и увлажняет слизистую оболочку, а также удаляет слизь из горла. Вы можете использовать теплое молоко с медом, зеленый или черный чай, минеральную воду без газа или народные рецепты, например, отвар ромашки, мяты, алтея или шиповника. При этом слишком горячие или холодные напитки не помогут избавиться от кашля, а лишь ухудшат состояние. Остановить приступ кашля можно при помощи ингаляций. Ингаляции не только эффективно справляются с кашлем, но и положительно влияют на течение заболевания. При ингаляциях лекарственное средство воздействует прямо на слизистую оболочку дыхательных путей, что позволяет уменьшить воспаление и отек, прекратить кашель и восстановить дыхание. В домашних условиях проще всего использовать паровые ингаляции. Необходимо нагреть раствор до 50 градусов, наклониться над емкостью на 20-30 см и накрыть голову полотенцем. Достаточно подышать паром 5 минут. Дышать нужно обязательно ртом, а не носом. В качестве раствора можно использовать воду с содой, минеральную воду. Можно также дышать над паром отваренного картофеля. Быстро избавиться от приступа кашля помогают леденцы для рассасывания и спреи с анестезирующим эффектом. В домашних условиях можно использовать мятные конфеты. Действуют они не хуже. Кроме того, можно прополоскать горло. Для этого используют воду с содой или солью. Также отлично подойдет отвар ромашки или календулы. При появлении приступа нужно обязательно проветрить помещение. Чем ниже температура, тем выше влажность воздуха. Свежий и прохладный воздух уменьшает интенсивность кашля, а дышать становится гораздо легче. Необходимо следить за тем, чтобы воздух не был слишком холодным, так как это может спровоцировать появление новых спазмов. Наиболее комфортная температура составляет 20 градусов Цельсия. Можно использовать и отвлекающие процедуры, например, растирание грудной клетки, согревающий компресс на грудь или ножные ванночки. Кроме того, рекомендуется утеплить ноги, надеть теплые шерстяные носки или укрыться одеялом. Надеюсь, это видео оказалось для вас полезным. Ставьте лайк и обязательно подписывайтесь на канал. До встречи в следующем ролике.